Друзья, всем добрый вечер. Тестирую машинку. Будет у нас вечерний, так сказать, ремонт. Непонятно, что у нас щелкает при трогании. Идет небольшой щелчок именно при трогании. Не знаю, это будет вам слышно или не будет. Нет, не слышно. Время от времени вот небольшой такой скрип, то ли удар небольшой такой, как бы что-то неладное в правой стойке. Сейчас будем стоечку правую разбирать, смотреть. Почему вечером не дождались дня? Потому что у нас надо машину уже завтра утром, чтобы она была на ходу. Поэтому вечером едем в гараж. Сейчас включаем лампы. На данный момент на часах 18:10, как видно. Я не хочу кого-то там привлекать, чтобы быстро делать ремонт там, или кто быстрее сделает. Вот, посмотрим, за сколько у нас получится разобрать, собрать правую стойку, выяснить причину, что у нас там на самом деле случилось. Итак, смотрим видео, буду снимать дальше. А сейчас пока тестировал, сейчас доезжаю до гаража, будем дальше проверять. Итак, значит, мы вот понакидали переносочек, сделали побольше света, хотя, скажу вам честно, вечером это не ремонт, не рекомендую никому вечером заниматься ремонтами. Значит, что нам надо? Разбираем опять же жабо, чтобы добраться до стойки. Ключик 16, снимаем два дворника. Вот эти клипсы двойные. Тут надо сначала половинку отстегнуть, а потом вытягивать всю клипсу. Сейчас, если ногтем получится. Не, ногтем не получается. Вот видите, клипса с двух частей. Вот это первую часть наружную вытаскиваем, а потом вытаскиваем всю клипсу, потому что так она не вылезет. Вот. И вот и все нюансы по разборке жабо. Там есть внутри, потом покажу. Так, щелк пальцем, продолжаем. Да, друзья, смотрите, значит, вот эта клипса, вот как бы ее снять так, она из двух частей, вот пластмассовая, таким разделяем на две части. Вот так вот, раз ее. Одна часть выходит, получается, с другой. Вот. Она двойная, так видите, на две части расходится клипса. И пока вот эти две части вы не раскуречите, вы ее не достанете. Вот она, такая клипса. Не вздумайте тянуть все оптом, вы поломаете тупо клипсу. Значит, далее, когда клипсу сняли, вот этот вот пластмассовый кусочек, он легко достается. Вот там две защелочки есть. Вот. И он легко достается. Все, вот они, две защелочки, вот эти. Вот одна и вот вторая. Вот. Вот эти две защелочки, все, вот этот треугольничек достается. Все, дальше снимаем резиновое уплотнение, достаем саму вот эту пластик жабо и добираемся до внутрянки. Значит, друзья, саму вот эту пластмассовую вставку жабо достаем сначала вот под передом берем. Вот, и отстегиваем вот так как бы немножко вверх и на себя, то что под стекло заходят такие заглушечки. Сейчас я вам все покажу. Вот так вот аккуратненько раз, приподнимаем, достаем вот эти, видите, белые пластмассовые вставочки, они заходят под стекло и уплотняют вот это жабо. Да, вот мы все слаживаем тут на машине, чтобы было удобно. Значит, смотрите, показываю, что дальше мы раскручиваем. Пластиковая клипса, вот, да, просто вытаскивается с другой стороны, потом один болтик, одна гаечка, вот, может плохо видно ее, смотрите. Сейчас гаечку, да, о, клипсу уже мы сняли, вот, одна гаечка вот есть, вот она, гаечка, дальше вот эту железную распорку, тоже 4 болтика снимаем, и вон пошли по внутренней части жабо болтики. Дальше все раскручиваем. Вот, вот болтик, потом вот гаечка. С этой стороны то же самое. И все. И тогда мы аккуратненько, не забываем за вот эти вот вставочки, которые от жабо вставляются в одну и другую сторону. Их аккуратненько поддеваем, достаем вот так в стороночку и достаем вот это полностью, вот это корыто. Значит, вот так раскрутили, отодвинули, доступ к болтам есть. Все, ту сторону не трогали, просто вот это подвинули чуть в сторону, сдвинули с места, все. Значит, друзья, колесо сняли, поддомкратили, значит, смотрите, раскручиваем
Раз, два, три, 4. Все, освобождаем. Шланги откидываем в сторону. Вот это крепление полностью снимаем. И все, достаем стойку. Но перед тем, как достать, мы освобождаем чуть-чуть, пока стойка стоит на месте. И дальше скручиваем 3 болта, и все, стойка наша. Значит, стойку стабилизатора открутили, ломиком поднажали, достали. Вот эту флажок вот этот раскрутили. Просто с этой стороны скидываем. Так. АБС. Да, ну подержи. Вот так вот скидываем. Достаем с крепления. Обычно оно так легко. О, вот это раз. А вот эту планку просто... Да, вот эту планку просто отдвигаем в сторону. Раз, так зацепляем ее где-то там, чтобы она нам не мешала. Все, осталось нам вот этих 2 болта достать. Сейчас будем 2 гайки срывать. Так, вот это мы заводим вот так под низ, чтобы нам не мешало. Сейчас поднажимаем рычажком на стойку стабилизатора, достаем стойку стабилизатора и откручиваем этих 2 болта. Все, дальше стойка наша. Так, значит, стоечку мы сняли. Сейчас пружинку стягиваем, разбираем, смотрим опорный подшипник, опору и пробуем сам амортизатор. Интересно, что же стучало? Итак, друзья, момент истины. Раскрутили стоечку, достаем подушечку с опорным подшипником, проверяем опорник. А, вот оно что, во, класс. Как вы видите, у нас порванная опора. Вот она так, ребята, разрывается. Вырывает вот эту чашечку, а ну разверни. Вот эту чашечку металлическую вырывает из резинового уплотнения. А все из-за чего? И вот шиша. Попадание, да, вот из-за чего удар, из-за чего скрип вот такой. Так, вот есть у нас такая вот опора. Хорошо была в запасе, новенькая. Повезло. Да, все один в один. Вот это. Так вот она выглядит. Да, видите, вот нашей той опоры вот это вырыло. А вырыло все из-за того, что попал в яму. Попал сильно в яму, разбил колесо. Диск не погнул, ничего, но удар пришелся, скорее всего, на опору. И опору вот это надорвало. И вот после удара... Сколько машина ездила? Года 2, наверное, после удара, да? 2 года машина после удара отъездила. И вот появился скрип-стук. Значит так. Вот так собираем мы опорный подшипник. Тут все красиво, все хорошо. И в обратном порядке смотрим соответствие пружинки, чтобы она была на месте. Да, обратно все ставим. Вытираем вот это колечко от пыли. Все, собираем дальше в обратном порядке. Итак, друзья, все мы собрали. Дворники поставили на их место. Все на месте, колесо на месте, все порядок. Итого у нас по времени вышло 19:30. Значит, у нас ровно 1,5 часа мы занялись работой, правда, вдвоем. Вдвоем работать легче, проще. Вот вся виной, из-за чего у нас был стук вот за этой порванной опорой. Вот, да. Так что ставьте лайки, пишите комментарии, то, что думают по этому поводу. Поменяли пока одну, вторая живая, дергали, пробовали, ничего не будем менять. Хотя по правильному менять 2. Не судите строго, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем удачи, всем пока.